Добро пожаловать на наш YouTube канал Hardrest Info, и в данном видео я вам расскажу, как открыть эквалайзер либо звуковые эффекты на устройстве Honor X60 Pro. Для этого зайдемте в настройки. Тут выберем пункт звуки, вибрация, прокрутим самый низ до пункта качества звука и звуковой эффект. И тут можем настроить премиум басы, объемное 3D звучание и обычный режим. И на этом все. Большое спасибо за просмотр этого видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч.